Подорожник. Рецепт эффективного средства от кашля. Среди растений, помогающих лечить кашель, подорожник отличается особой популярностью. Прием средств из подорожника не только облегчает состояние и эффективно избавляет от симптома, но и действует на основное заболевание. Листья подорожника большого показаны при кашле, возникшем при ОРЗ, ларингите, трахеите, бронхите. Растение эффективно даже при воспалении легких и коклюше. Оно обладает отхаркивающим действием, выводит мокроту, оказывает антисептический и противовоспалительные эффекты. Подорожник при кашле можно принимать вместе с мачехой, бузиной и фиалкой. Растение также известно разнозаживляющими свойствами. Применяется при воспалительных процессах желудочно-кишечного тракта. Ингредиенты. Подорожник 2 столовые ложки. Крутой кипяток 1 стакан. Способ приготовления. Залить подорожник кипятком. Варить, накрыв крышкой, полчаса, используя паровую баню. После процедить. Какой же эффект мы получим? Облегчение дыхания, прекращение першения в горле и быстрое отхождение мокроты. С вас подписка на канал и, конечно, лайк. Мне будет приятно.